Добрый день, друзья! Сегодня мы с компанией STIN начинаем наш новый проект, для которого мы приобрели вот эту вот великолепную модель Maxima. Это аналог очень популярной в Европе модели Piaggio Ape. Это в переводе означает «пчела». Может быть, помните, у нас был муравей, который мы совсем недавно вам показали. В Европе это пчела, а в Индии это Maxima, модель Maxima, выпускаемая фирмой Bajaj. Вот, почему мы взяли эту модель? Потому что она выпускается очень многомиллионными партиями, и на сегодняшний день в Индии она не электрифицирована, а из последних сообщений Нью-Дели нам стало понятно, что к 2025 году они планируют все вот такие вот трициклы перевести на электрическую тягу. Поэтому мы хотим предложить наш вариант. На мой взгляд, наиболее удачный сегодня. Это электрический мотор с совмещенными обмотками «Славянка». Почему? Потому что он очень экономичен, и в этом случае мы можем использовать не только батарею, но можем использовать и солнечную энергию. Ну что ж, начнем с разборки трицикла, покажем, как мы его разбираем, и показываем нашу модель, не имеющую аналогов в мире. Вперед! Уважаемые партнеры, у нас для вас хорошие новости. Данный замечательный агрегат Bajaj Maxima был переделан с дизельного на электрический двигатель. Сейчас мы на нем покатаемся, снимем кузов, расскажем про солнечную панель, покажем, какой там конкретно двигатель стоит, какой контроллер, какая батарея, как мы все это сделали и для чего. Сейчас расскажу, почему именно он. Данная модель трицикла самая распространенная в мире, используется как коммерческий мелкий транспорт. Только в Индии их насчитывается порядка миллиарда штук. И по индийскому законодательству в ближайшие 5 лет весь этот миллиард должен перейти на электротягу. Именно поэтому мы создали кит-комплект для него, чтобы без единого дополнительного отверстия, без дополнительных кронштейнов мы просто берем и модернизируем данный аппарат под электрический. Вот только с завода, сами видите, еще весь в пленочках. В общем, ничего не меняли. Ручка газа осталась на месте, заводская. Аккумулятор стоит на месте, тоже заводской. Он отвечает за фары, за поворотники, за бибикалку. В общем, установили такие две релюшки. Это передний ход, нейтралка, задний ход. Это режим экологический или не экологический. Вот сюда вот смотрим, видим заряд батареи. В общем, коробка скоростей осталась на месте, если не нагруженный, даже на 5-й вот сейчас гоняем, а так вот 1, 2, 3, 4 можно любую ставить и летать. Вот так этот агрегат выглядит изнутри, так что поехали.
Вот видите, он сейчас стоит даже на 5-й передаче, как бы, и двигатель 90S, который справляется легко. Штатный спидометр работает исправно. Вот здесь раньше нам показывал объем топлива. Теперь топлива здесь не нужно. Работает прикуриватель, работают фары, работают поворотники. В общем, работают все штатные системы, которые и работали. Ладно, едем. Кстати, высокоманевренный. Видели, как на месте развернулся? В общем, да, этот коммерческий транспорт используется во многих странах повсеместно. Вот у нас в России к нему не привыкли вообще. А вот такие страны, как Индия, да даже Европа. В Европе на таких устраивают кофейни передвижные, там, магазинчики сувениров и прочее. Даже булочные на таких трициклах делают. И, кстати, это первый такой трицикл, работающий на солнечных батареях. В последующих тестах мы увидим, как он даже без литиевой батарейки просто на солнечных панелях будет ездить. Вот так. Друзья, это главный инженер, который создавал все это чудо, Виталий. Мы сейчас видим этот кит-комплект. Конкретно вот так вот он выглядит. Сейчас Виталий расскажет, как мы его установили во все базовые отверстия, ничего не меняя, нигде ничто не сверлили, не приваривали. В общем, Виталий, давай сначала, что это за мотор такой, как мы его сюда установили? Мотор синхронный 3-киловаттный, модернизированный. Сняли дизельный двигатель и на переходную плиту поставили с новой втулкой, поставили просто электрический мотор. Ага, получается, вот эта коробка скоростей стандартная осталась тут на месте, и прям в нее установили, да, 90S. Да, не сверлили ничего, не переделали, резьбы не нарезали, то есть все прям как родное, как было. Ага, получается, здесь дизельный двигатель стоял прям, сколько места занимал? Он же большой был. Все место занимал. Все место занимал. То есть он стал легче, место стало как бы здесь больше. Понятно, больше, непонятно зачем. Но легче это уже хорошо. И дизельный все-таки тарахтел, его ремонтировать приходилось, там всякие жидкости в нем менять. Ну, у него даже лампочка стоит для ремонта. Специальная лампочка для ремонта? Да. Вот это чтобы легко было, удобно доставать. Да, это. Вот с этими двигателями теперь, я как понимаю, его придется реже ремонтировать. Я думаю, что вообще никогда. Только замена масла в коробке и все. Ага. И коробка, кстати, тоже работает, получается? Да, коробка с 5 передач. Замечательно. А вот это вот, как я понимаю... Коробка контроллера. Контроллер и блок DC-DC преобразователи там стоят. Я понял. Это как раз, чтобы солнечная панель могла заряжать батарею. Ну, да, и зарядка родного аккумулятора от нашей батареи. А вот это вот огромная батарея на сколько? 54 ампер-часа. На 54 ампер-час. И получается вот это вот все кит-комплект. Это вот двигатель, вот здесь вот стоит контроллер и батарея. Да. И еще раз, получается, он весь разработан так, что мы берем вот похожую модель, достаем отсюда двигатель, ничего не сверлим, не пилим, не изменяем. Вот это вот все вот так вот встает и надежно. Да. А насчет там пыли, влагозащищенности? Все по IP65. Ну, не 65, то есть и в дождь, и в ливень, в ураган, да, здесь ничего нигде не коротнет. Да. Не, я смотрю, да, сделано все замечательно, в принципе. Все как бы, ну, с учетом, да, эксплуатации даже в наших условиях, не говоря уж там про теплые страны. А вот получается, здесь стоял дизельный двигатель, у него же в документах там была какая-то грузоподъемность, там 500-700, я не помню, килограмм, что ли, он мог увозить. Да. А правда вот этот вот маленький двигатель сможет, то есть сделать то же самое? Да, без проблем. Потому что, ну, здесь еще плюсом у нас остались передачи родные на коробке передач, поэтому можно подобрать при определенных условиях движения свою передачу удобную, чтобы этому моторчику было легко, или там, если быстро надо ехать, значит, 5-ю. А если нагрузили, то 1-ю, 2-ю, 3-ю? 1-я, 2-я, да. И будет легко, будет ездить.
Ага, то есть вот с этим кит-комплектом хуже ездить он не стал. Нет, он даже лучше стал ездить. Получается такая история, то что весь кит-комплект получился модульный, и даже если вдруг что выйдет из строя, мы, получается, можем заменить как двигатель, вот эти вот кронштейны, или там вот в этой коробке разобраться, то есть все Да. максимально удобно сделано как раз для конечных пользователей, которые сами смогут уже своими руками в случае чего это поменять, и это все в доступе, да? Да, Получается, да, присутствует. все меняется, все без проблем. Ага, то есть не нужно обладать особыми навыками, чтобы отремонтировать, достаточно читать инструкцию. Виталий, а так как эта машина все-таки в основном для Индии была сделана, то у нас не распространена, а у них очень. Там же другие температурные режимы, там же очень тепло, влажно. Вот что насчет жары, как бы? Здесь может что-то пострадать от того, что на улице будет жарко? Ну, вряд ли, как бы все комплектующие, они рассчитаны на жару. Мотор тоже греться не будет, он тоже как бы не греется. Ага, а вот это вот, получается, отдельный радиатор для электроники вывели сюда, да? Да. А никакой там принудительного охлаждения ему не Ну, нужно? не надо, да. Где нужно принудительное, там на зарядке, там оно стоит, как бы, и... Ага, а я тут видел, вот внутри установлены какие-то специальные еще элементы. Это что такое? Это контроллеры солнечных батарей. Ага, то есть контроллер солнечных батарей в кабину установили, зарядку в кабину Да, установили. да. А То, почему? что боится влаги, воды и убрали, и пыли, убрали в кабину. Угу. То есть, получается, в принципе, пострадать здесь нечему. Все, что здесь находится, можно мочить, жарить, замораживать. А все, что более-менее хрупкое, все ушло в кабину. Да, спрятали в кабину. Ага, Виталий, а я вот смотрю, тут провода остались висеть от солнечных батарей. А есть ли реально вот такая возможность, то, что мы вот эту вот огромную батарею отсюда уберем, просто от солнечной запитаемся и поедем напрямую? Ну, прям совсем без батареи мы, наверное, не сможем, потому что маленький демпфер должен стоять. То есть у нас солнечная такой ток не даст, чтобы он тронулся с места, там, поехал. Вот. Ему нужен ток на трогание. А потом уже солнечная батарея, когда он уже поехал, тогда уже солнечная батарея вполне может его обеспечить. Ага, то есть, в принципе, теоретически присутствует такой момент, что мы вообще не будем заряжать эту батарею, если будем находиться в солнечной стороне. Да. То есть, какое-то время он постоит без движения, он зарядит. Едет, он тоже заряжает. То есть он в любое время он едет, стоит, там, я не знаю, все что угодно. Солнечная батарея заряжает нашу основную батарею. Виталий, получается то, что это же очень выгодно для коммерческого использования, там, для таксистов, для доставщиков. Ведь они же будут экономить не только уже на дизеле, но и на электричестве. Да. То есть, те же доставщики. Он приехал, пока разгружается, у него от солнечных батарей заряжается основная батарея. Те же таксисты, они пока ждут, у них заряжается. То есть по расчетам должно хватить, то есть к розетке подъезжать уже будет не надо. Ага, но все-таки вы ее туда вывели, да? Да, потому что мало ли всякие случаи бывают. Понятно. Я тут и историю слышал, то, что когда доставщики пиццы перешли на электротранспорт, они стали получать вторую зарплату. Просто забирая те деньги, которые на бензин были рассчитаны. Да. То есть... И обслуживание еще. И обслуживание, да. Обслуживание очень дорогое получается. А этот, не надо обслуживать? Без обслуживания. Совсем? Да. Мотор без обслуживания. Только масло в коробке, но сами знаете, как часто меняется масло в коробке. То есть это раз в год, это в хорошем случае. Ага, а смотри, вот сейчас сюда же установили литий-железофосфатные батареи. А, например, если эта машина в Индии, они хотят сюда свинец поставить. Есть ли такая возможность? Да, можно свинец. То есть они, например, не пользуются вот этой вот штукой, устанавливают сюда свинцовые аккумуляторы, и вся вот эта вот система, и вот это также работает? Да. Замечательно. В Индии, я знаю, распространены свинцовые аккумуляторы, они все на свинце ездят. Можно сэкономить на аккумуляторах, просто они, возможно, поменьше отживут,
и их просто чаще придется менять. Угу. А эти очень долго отходят, там гарантии большие. Друзья, смотрите, какая огромная солнечная панель. Даже вот при таком вот зимнем солнце, только что на этих концах измерили, по 44 вольта с каждой панельки идет. По расчетам будет ездить даже без батареи. Ну, точнее, без зарядки той самой батареи, то есть их должно хватить. Это панели наши, российские, но кит-комплект подразумевает установку вообще любых, то есть индийских, китайских. Мы просто взяли наши, потому что удобнее. Итак, друзья, сегодня был реально первый день, как это чудо только выехало из цеха. Мы ее посмотрели, покатали, сделали маленький обзор на всю, что внутри установлено, что снаружи. В общем, в будущем, в ближайшем, ждите большой обзор. Мы там все ее технические характеристики расскажем, до какой скорости она разогналась, сколько на одном заряде проехала, без солнечных панелей, потом как она с солнечными панелями себя чувствует. В общем, будет большой обзор, ждите. А пока на этом все.